пісні, такі прямі і дуже чесні. Є серед них любов крилата, є віра, мудрістю багата, є щирість, доброта, обачність, та найдорожча серцю вдячність, тобі, учителю, мій. Дійсно, завжди поруч з вами були педагоги, і на кожній сходинці до випуску вчили вас великому щастю людського спілкування, взаємопорозуміння, взаємоповаги. Сьогодні вони теж поруч з вами. Нині у час розгубі візьміть слово ваших наставників у дорогу, інколи тернисту і звивисту, А часом і не зовсім збагнену для вас дорогу дорослого життя. На сцену запрошуються за відділенням Василиса Тетяна Олександрівна, класний керівник 631 ї групи Бородкевич Володимир Михайлович. І класний керівник 831-ї групи Криворучкіна Анна Олексійовна. Шановні випускники, сьогоднішній випускний день можна порівняти з Новим роком. Коли стрілки годинника сходяться на дванадцятий і країна вступає в нове життя, я вас дуже прошу, загадайте бажання і вірте у магічну силу їх здійснення. Зараз ви стоїте на роздоріжжі, чи вірніше сказати на перехресті. Попереду ще незвідана дорога, позаду вже протоптана стежечка. Але, будь ласка, візьміть з собою надалі мужність. Витриманість, працелюбність, і тоді ви будете справжньою особистістю. Але завжди пам'ятайте, що є межа між тим, що можна, і тим, що хочеться. І тоді ваша дорога буде більш прямою і легшою. Добру путь! Щастя вам і удачі! Вот и настал тот долгожданный момент, тот долгожданный день, который сегодня вы собрались как студенты техникума в последний раз. Я вас поздравляю с окончанием техникума. Перед вами открываются новые пути и новые возможности. И далеко не всегда все будет в розовом цвете. Будут и синяки, и ушибы. Желаю своим трудом и старанием преодолевать жизненные трудности и препятствия на вашем пути. Найти свое место в жизни. Состояться в собственной судьбе, найти новых верных друзей, встретить настоящую большую любовь, привести в техникум своих друзей своих детей и внуков. Ну и также каждому из вас лично. Я желаю крепкого-крепкого здоровья, удачи, благополучия и человеческого счастья с праздником вас! Уважаемые выпускники, родители, гости нашего торжества, коллеги наши, от имени классных керевников, выпускников наших, от имени Цикловой комиссии экономических дисциплин, сердечно поздравляю вас всех с успешным окончанием индустриально-кодетского техникума Канатопского института Сумского государственного университета. Желаю вам, чтобы все ваши жизненные планы избылись. Желаю вам, чтобы успешно реализовали свои творческие возможности, которые заложены в каждом из вас. Безусловно, желаю вам крепкого здоровья и чтобы удача всегда ходила рядом с вами. Особо мне хочется поздравить родителей. Все эти три, а кто и четыре года учились вместе с своими детьми, окружили их лаской, любовью, находили возможности вовремя заплатить за учебу в нашем техникуме. Ну, обычно старшее поколение всегда дает какие-то напутствия младшему поколению. Мне бы хотелось коротенько вот и тоже дать какие-то вам напутствия. Первое напутствие это такое. Реалии сегодняшнего такие, что вам придется в жизни встретиться с проблемами и трудностями. Вы должны никогда не пасовать перед этими трудностями, собраться в кулак, проявить бодрость духа и успешно эти трудности преодолевать. Только сильный осилит это дело. И вы должны это знать. Второй вам совет – учиться, учиться и еще раз учиться. И это не обязательно должен быть третий или четвертый вуз. Это обязательно должно быть повышение вашей деловой квалификации в течение всей вашей жизни. Рыночная экономика требует грамотных людей. И недаром говорят, дипломированных специалистов много, а работать некому. Поэтому вы должны все время учиться и своих детей учить. Третий вам совет – нет ничего страшнее человеческого порока, чем равнодушие. Никогда не будьте равнодушны. Не будьте равнодушны к своим родителям. Выражает библейским языком, не будьте равнодушны к бедным, обездоленным. Даже если котенок вам встретится голодный, бездомный, накормите его. И тоже выражает библейским языком, вам воздастся. Не желайте людям никогда зла. Знаете, слов всегда возвращается. Ну и последнее. Это уже не советы, а типа просьбы. Уже директор говорил, что высоко несите имидж нашего техникума, не забывайте нас. Третья суббота кажд, каждого года Май. вы придете сюда, и вот да, да, мая. И вот в этом году приехали люди, которые 50 лет, 30 лет назад, 20 лет назад и 10, 5 и так далее закончили техникум. Было такое удачное совпадение, что я был классный керемник группы, которая 30 лет назад закончила техникум. Это были строители. 20 лет механики, а 10 лет экономисты. И просто было очень приятно, когда они сюда приезжают и с теплотой за вас, нашим техникам. еще раз всех вас поздравляю, всяческих вам благ. Мы с вами не прощаемся, а говорим что? До свидания, товарищ. Дорогие друзья, звучит музычное витание в исполнении Мусиенко Виктории. Чувствуешь знаешь, что у тебя за спиною Последний звонок, простые слезы Простая жизнь, милая, и на грезы Немножко грустно, немножко грустно Випускники. Ось і настала урочиста мить. Зараз на цю сцену піднімуться ті випускники.